Всем привет! Приступаем к разбору антимагнитной амфибии. Еще не вскрывал, не смотрел, что там. Сейчас, наверное, будем удивляться. Берем любимый китайский инструмент. Крышечку я предварительно ослабил. Что-то пытаются. Угу. Намек понятен. Храповичка, пружинки нету. Будем надеяться, баланс живой. Нет, не хочет. Так. Сначала заводной вал вытаскиваем. Простой зубочисткой. Прокладку. Это пока нам не надо. Все это в сторонку. Ставим пленочку, чтобы до конца не добить циферблат. Также, опять же, любимым китайским инструментом стягиваем стрелки. Я это все обычно в корпус назад складываю. Нам пока это не надо. Попробуем сделать что-нибудь с часовой. Ладно, это не самое страшное. Тут можно обойтись по-другому маленько. Вместе с циферблатом. Часики-то купались. Не хочет. Все. Циферблат без ножек. Не так тут все радостно хотелось.
Едем дальше. Механизм удобнее зафиксировать. Далее снимаем камни баланса. Потому что их разбирать в любом случае для смазки надо бы хорошо промыть. Туда же в баночку. Баланс на направляющих стоит, мост баланса. Его немножко перекашивает обычно. Сейчас можно. Иногда сбивается фокус, снимаю на телефон. Поэтому прошу прощения. Думаю, в общем, процесс понятен. Эта пружинка на месте. Видимо, соскочила, либо плохо установили.
Не хочет. Барабан вскрываем. Пружинка тоже мажется маслом и моется. Пружинки не вытаскиваю. Обычно проверяю их до разборки. Срыв есть, нету. Машинки для укладки пружин нету. Поэтому стараюсь не вытаскивать. Если укладывать вручную, они деформируются. Здесь тоже необходимо снять камень баланса. Трип снять минутные стрелки. Если его не снять, бывает, залипают они. Потом чревато заклиниванием. Вот, в принципе, все. Сейчас ножки вытащу еще. Циферблата. Они там уже не нужны. Циферблат придется приклеивать на двухсторонний скотч тонкий, чтобы паять ножки, может выгореть краска. В принципе, все. Я обычно замачиваю в бензине на несколько часов, чтобы остатки масла растворились и грязь, а потом начинаю промывать. А дальше на сборку. Как-то так.